Привет, это Keychron K3 версии 2. Беспроводная оптическая Low-Profile Hot Swap клавиатура для Windows, Mac, iOS, Android и, наверное, даже к чайнику ее можно подрубить, я просто еще пока не пробовал. Иными словами, это одна из лучших клавиатур, которая просто посещала эту планету. Я очень долго и тщательно подходил к выбору клавы, потому что нужна она мне для всего и сразу. Для печати, для игр, как красивый аксессуар на столе. И если вдруг мне когда-то придется покупать снова клавиатуру, то я без промедления выберу именно ее. Почему так и как стать участником розыгрыша механической клавиатуры, узнаете, досмотрев это видео до самого конца. Перед началом обзора я стоял перед тяжелым выбором: сделать банальный обзор с перечислением характеристик или что-то полезное. Выбор пал на второе, а характеристики вы можете почитать где-то в описании. И начнем мы с распаковки, и это все не просто так. Сразу понимаешь, что в твоих руках нечто премиальное, вот даже уже начиная с самой коробки. Здесь у нас такая простая инструкция, все прям упаковано как нужно, и начнем мы, естественно, с самой клавиатуры. И она у нас, конечно, распаковка номинальная, я клавиатурой пользовался почти месяц уже. Здесь пылезащитный чехол, иногда прикрываем. Вот она сама красавица клавиатура. Серо такие темные клавиши. Опять же, все это тоже сменное, их можно будет найти и купить в продаже отдельно. Отставляем в сторону. Естественно, у нас здесь есть инструкция, в том числе и даже с русским языком. Далее мы здесь имеем дополнительные кейкапы, если вдруг у вас Mac. Здесь специальные кнопки именно под него. Естественно, здесь есть кабель в тканевой оплетке, USB-C, конечно же, и специальный ключ для извлечения свечей. Вот эта штука. Как вы помните, это Hot Swap клавиатура, значит, вы без всяких проблем можете заменять на ней свечи. И, естественно, пуллер для снятия колпачков. И теперь отправляемся прямо на официальный сайт и видим здесь конфигуратор. Базовая стоимость клавиатуры 7900 рублей. Но если мы выбираем все доступные опции, то выходит 13600 рублей. Разница весьма ощутима, думаю, вы с этим спорить не станете. Так что давайте-ка для начала разберемся, за что вы платите, а потом мы саму клавиатуру обсудим. Во-первых, самое первое, что вы будете выбирать, это подсветка. Да, вы можете выбрать обычную белую, но RGB смотрится просто шикарно. Доступна целая куча режимов и цветов, все прямо сейчас у вас на экране, но софта для настройки именно подсветки нет. Типы эффектов переключаются одной кнопкой, а цвета другой. И, собственно, одна из причин, по которой эта клавиатура топ, это ее дизайн. Это 75% клавиатура с 84 клавишами. Как видите, здесь нет цифрового блока. Именно поэтому она безумно миниатюрная, всего 31 сантиметр в длину, плюс ко всему она довольно-таки тонкая. Но, чтобы вы понимали, здесь такие же, как и на привычных вам клавиатурах, клавиши, то есть их габариты и расстояние между клавишами тоже такие же. Поэтому при наборе текста у вас не будет возникать проблем и даже переучиваться не придется, если вы не бухгалтер, конечно же. Во-вторых, клавиши и сами свечи здесь низкопрофильные, то есть если прям совсем точно, то она на 40% ниже стандартных клавиатур, а значит ее можно легко использовать без подставки. Она не очень высокая и ее можно спокойно, можно даже носить с собой куда угодно при большой необходимости. В-третьих, корпус выполнен из анодированного алюминия. Ее невозможно согнуть, сломать и даже поцарапать ее довольно сложно. Кейкапы сделаны из ABS пластика, но не простого, а soft-touch покрытием. Он не морается, не притягивает пыль и очень приятен на ощупь. Это сложно описать, но надеюсь, вы понимаете разницу между обычным китайским пластиком и soft-touch. Трогать ее довольно-таки приятно. Далее у нас идет выбор переключателей, и я, сказать честно, думал очень долго. Хотя давайте так, я избавлю вас от этой необходимости. У меня здесь набор из 5 типов переключателей. Синие, красные, есть черные, есть еще белые и, давайте-ка найду, коричневые. Все это сейчас мы с вами и протестируем. Действуем следующим образом. Вы же помните, что это Hot Swap клавиатура, а значит вы сможете заменить здесь вот эти самые свечи оптические вообще без проблем, обходясь без паяльника. Так, у меня есть специальная штука, но я сделал это пальцами по старой доброй привычке. Это красные свечи, как вы можете заметить. Следовательно, давайте-ка я расскажу вам, что значит каждый из этих наборов свечей, для чего они нужны и как это все легко и быстро заменить.
Сейчас клавиатура полностью построена на красных оптических свечах. Они очень легкие, вы можете это прекрасно здесь увидеть. Сила нажатия всего лишь 40 грамм. Это очень и очень легко. И самое главное, они совершенно бесшумные. Слушаем клавиатуру. Именно эти свечи очень любят геймеры, но для печати она тоже подходит прямо-таки неплохо. Правда, они прям, очень легкие, а значит, случайные нажатия у вас будут случаться довольно-таки часто, если вы оставляете вот так вот руку на клавиатуре. То есть, вот сейчас я прям вообще случайно прожал вот эту букву. Вставил синие свечи, звучат они вот так. Четкий клик, сила нажатия 48 грамм, но есть прям очень-очень чувствительный момент срабатывания. То есть случайных нажатий будет прям сильно меньше. Подойдут они вам, если, например, не будет бесить этот звук, и клавиатура будет использоваться преимущественно для набора текста. Коричневые свечи — это нечто среднее между красными и синими. Они нажимаются туго, целых 57 грамм. Сила нажатия здесь очень прям туго. И есть опять же тактильный отклик, но совершенно нет щелчка. Подойдут одинаково хорошо и для игр, и для печати. Ну а звучат как-то вот так. Белые свечи в природе встречаются прям вообще крайне редко, так что считайте сейчас, что увидели единорога. В данном случае имеем то же самое, что и красные свечи. Кстати, они у меня еще и с оранжевой крутой подложкой. Но это, опять же, то же самое, что и красные свечи. То есть они бесшумные, линейные или, проще говоря, без точки срабатывания. Но еще более легкие. Всего 30 грамм. Это очень мало. С ними будет еще больше случайных нажатий, но и пальцы при наборе вообще не сталкиваются с препятствиями и не будут уставать. Слушаем звук. Ну и, собственно, черные свечи. То же самое, что и красные, только черные. На самом деле шучу. Они линейные и бесшумные, но теперь уже более тугие. Если быть точными, то 50 грамм сила нажатия. То есть нужно прям сильное усилие приложить для нажатия. Звук. Следующий пункт нашей программы — это раскладка. Стандартно клавиатура приходит только с английскими шрифтами, за дополнительную плату стоит сделать русскую гравировку. Это однозначный пункт. Причем нужно сразу понимать, с каким устройством будет использоваться клавиатура, потому что для винды и мака будут небольшие различия. Следующий пункт — это шумоизоляция. С ней будет такой более плотный звук, без нее, соответственно, такой гул будет при нажатии. Не то чтобы это прям совсем критично, без этого вполне себе можно жить и довольно-таки нормально, но с шумоизоляцией, конечно же, будет прям сильно комфортнее. Я для себя, естественно, сделал. Ну и последний пункт конфигуратора — это смазка. Можно долго шутить и размышлять на тему, зачем она нужна, но просто послушайте. Вот эти 3 клавиши не смазаны, вот эти 3 смазаны. Смазка дает более плавный ход, добавляет еще больше тишины и увеличивает цену на 2900 рублей. Тут, опять же, выбор именно за вами, делать или нет, но я для себя, конечно же, сделал. И самое главное, клавиатура в моем пользовании почти месяц. И вот что вам нужно знать. Она прекрасно подойдет вам, если нужно много печатать. Клавиши имеют небольшую вогнутость и пальцы четко ложатся прямо на серединку. Высота регулируется с помощью двойных ножек и комфортный угол подобрать довольно-таки легко. Привыкать к печати вслепую не придется, а если такого навыка нет, то подсветка довольно яркая даже днем. По кабелю клавиатура работает, но по сути он вам вообще не пригодится. Клава беспроводная, работает по Bluetooth, но, как это ни странно, задержки нет, так что можно будет без боли играть в сетевые шутеры и горя не знать. Заряда хватит на 35 часов, то есть мне примерно на недельку. Зарядка, впрочем, очень быстрая, с этим можно не париться. Пробовал подключать эту клавиатуру к iPad, все, как вы сейчас увидите, прекрасно заработало, клавиатура подключена, все, проблем вообще никаких нет. То есть ее можно абсолютно легко и просто использовать, как, например, клавиатуру для планшета или даже
даже может быть ноутбука за счет ее легкости и вот этого всего прочего. Что ж, К3 это идеальная клавиатура, но, конечно же, у нее есть минусы. Если ты бухгалтер, например, то, конечно же, тебе просто необходим цифровой блок. Тогда именно эта малышка тебе не подойдет. Зато можно купить Keychron K1, там как раз таки цифровой блок и вот это все прочее, и не париться. Все, я больше не придумал, за что можно поругать эту малышку. Но думаю, вы сможете найти, за что ее поругать, в комментах. И теперь, самое важное, переходим к розыгрышу. Это механическая клавиатура Harper JKB P101, и она будет вашей всего лишь за 3 условия. Нужно подписаться или быть подписанным на канал, нужно написать коммент, состоящий не менее чем из 4 слов для алгоритмов YouTube, и нужно поставить лайк этому видосу, потому что розыгрыш пройдет только в том случае, если в течение 2 недель под этим видео наберется всего лишь 150 лайков. 150 лайков, и эта механическая полноразмерная клавиатура станет вашей. Ну и, собственно, на этом уже точно все. Всем желаю удачи, спасибо, что досмотрели это видео до самого конца, и пиши в комментах, что ты красавчик за то, что досмотрел этот видос до самого конца. Прям так и напиши: я красавчик. Ну и вообще, не забывайте оставлять ваши комменты и ставить лайки, и на этом уже точно все. Пока!